этого настоящего цивилизирующего языка, реальный французский. И если вы сейчас видите на доске нарисованную схему, то это не случайно. Но перед тем, как мы придем к ней, по традиции я вернусь ненадолго пред ваши очи, чтобы сказать, зачем все это. Дорогие друзья, действительно, чтобы говорить на языке, нужно себе представлять, как мы высказываемся относительно того, что было, относительно мига, который мы проживаем сейчас, и относительно того, что грядет. Конечно, в трех временах существует человеческая мысль, можно как угодно их изменять, можно сделать так, чтобы это претерпело метаморфозу. 26 примерно времен французского языка, плюс, минус, больше, то же самое в английском языках, вообще в европейской группе. В то же время это не более чем видовременные формы. Говорим мы только о прошлом, живем и существуем, чувствуем сейчас в настоящем, и то, что будет, выражаем будущим временем. Глагол, в общем, чуть ли не в начале было слово, и это слово было глаголом. Иными словами, что любое изучение языка, как активной единицы взаимодействия людей, начинается именно с глагола. Verb. Verb. Таким образом, сегодня, думая о том, как мы будем говорить о прошлом, настоящем и будущем, мы реализуем главную задачу – говорение и коммуникация посредством глагола. Здесь очень важный аспект. Если эта схема попадет в голову человеку, который неправильно произносит французский глагол, то, закрепляя неверные навыки, мы придем к дальнейшему непониманию нас со стороны французов и сморщиниванию людей, которые силятся нас понять. Давайте будем заранее строить перспективу в хорошее светлое будущее говорения на языке, чтобы избежать недопониманий. Уже сейчас начнем не просто говорить и учиться говорить быстро, используя всю широту и спектр французских времен, но и правильно все это, я имею в виду в первую очередь глаголы, произносить. Поехали. Перед нами схема. Схема понятная как семикласснику на уроке алгебры абсцисса. Абсцисса и ординат – это то, что придумано французом Рене Декартом. Из прошлого, слева направо движется прямая, луч, точнее, который указывает нам вперед, начинаясь в бесконечном прошлом. Passé – то, что предваряло все. Passé – прошедшее. Raison – это миг между прошлым и будущим. Именно он называется, слушайте внимательно. Futur – это то, что произойдет далее, в будущем. И об этом сейчас мы будем говорить, в общем, как и говорили все время, но правильно произнося по-французски. Для того, чтобы сказать, оттолкнемся мы, конечно, от того, что происходит сейчас, от настоящего, описав момент, в котором пребываем, в настоящем времени, мы будем использовать глагол «говорить», такой самый говорительный глагол и очень популярен. Глагол «parler», «parler». Здесь я появляюсь для того, чтобы озвучить инфинитив. Это называется инфинитив или неопределенная форма глагола. Что делать? Parler. Говорить. Смотрим, как говорить в настоящем времени. По-русски говори. Те. Суффикс те убирается и заменяется французским окончанием er в глаголе говорить. Я его притрясую. Глагол говорить. Parler. И вот его окончание в виде букв er автоматически отвечает нашему те, убирая которое мы получаем личные формы глагола. Я же не говорю я говорить, ты говорить, он говорить. Мы вообще не общаемся инфинитивами. Мы говорим, убирая er, понять и просить je parle. То есть то, что остается без er. Я выделил зеленым окончание, чтобы было понятно, хотя это опять же чисто письменно, на слух то же самое, убираем и остается le parler, parle. Я говорю. Смотрите внимательно. Не je, не je, как говорит уважаемый Петров, при всем уважении. И никак не je. Смотрите внимательно. Je. Je parle, tu. Не tu, не tu, не tu. Смотрите внимательно. Tu. Tu parles, il parle, elle parle, nous parlons. Это все, что нам остается, по сути, для того, чтобы запомнить в настоящем времени. Мы говорим nous parlons, vous parlez, il parle, elle parle. Все совпадает. То есть, чтобы сказать, я что бы то ни было делаю сейчас, в настоящем времени, я, по сути, использую лишь глагол parler без те. Я убираю те, чтобы не говорить я говорить, а я говорю я говорю. Je parle. Убирает те, в смысле et, je parle.
Je parle, tu parles, il parle, elle parle, nous. И здесь носовой звук, конечно же, обратите внимание. Nous parlons, parlons, parlons. У кого не получается до сих пор носовые звуки, обратите внимание на необходимость их тянуть подольше, как песню. Ну, дома же мы все поем, в ванне, наконец. Parlons. И вот этот звон нужно оставить, когда мы говорим «мы». Мы одинаково. Мы, nous parlons, vous parlez, il parle. Отрицание проще некуда во французском языке. Просто запомните, что есть «па». «Па», как вы делали в Цискарице в Большом театре, только вначале надо сказать «не-не-не», потому что мы во французском «не та», не «не та». Понимаете, да? Когда я говорю о том, что мы говорим про отрицание, мы говорим не «не та», а «не па». Je ne parle pas. Иными словами, мы делаем то, что до этого. Когда говорим «я не говорю», «ты не говоришь», «он не говорит», но и по одну, и по другую сторону мы добавляем это «ne pas». Je ne. Иначе ошибка, иначе сложно, иначе неправильно нельзя запоминать. А то переучиться будет очень сложно. Parle pas. Je ne parle pas. Tu ne parles pas. Il ne parle pas. Elle ne parle pas. Nous ne parlons pas. Vous ne parlez pas. Il ne parle pas. Elle ne parle pas. Переходим к прошедшему, потому что не зная то, что было до этого, не сделав выводы из прошлого, мы не можем нормально строить будущее. Поэтому сразу ознакомимся с глаголом наличия. Глагол «иметь» здесь простроен в качестве вспомогательного. Именно с него мы начинаем. Здесь он, по сути, не будем сейчас смотреть на вторую часть, посмотрим только на начало, выделенное красным и черным фломастером. Я имею, j'ai, ты имеешь, tu as, он имеет, il a, она имеет также всегда. Elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Носовые звуки, опять же, да? Глагол avoir переводится словом иметь, это глагол, неправильно говорит третьей группы, это отдельный глагол, глагол вспомогательный, ключевой глагол французского языка. Самый главный, единственный самодостаточный, спрягается сам с собой в прошедшем времени. Мы говорим я имею, ты имеешь, он имеет, мы имеем, вы имеете, они имеют. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons. Nous avons. Vous avez. Ils ont. После этого добавляем глагол parler. J'ai parlé, tu as parlé, il a parlé, nous avons parlé, vous avez parlé, ils ont parlé. А слышите ведь как инфинитив? Ну, то есть неопределенная или безличная, или начальная форма глагола. Что делать? Я имею говорить, ты имеешь говорить, он имеет говорить, дословно. Но на самом деле иначе. Посмотрите на, если отсюда видно, конечно, как оканчивается на письме графически. То есть орфографический глагол parler здесь акцент aigu, который по звучанию совпадает с инфинитивом, конечно. То есть parler и parler, как глагол в инфинитиве, так и глагол в этой форме совпадает идеально. В принципе, можете не смотреть на доску. Но запомните, если все-таки возникнет желание туда посмотреть и всмотреться, там акцент aigu. J'ai parlé, я имею говорившим. Я констатирую результат наличия того, что было сделано. Вот эта вот часть, вот это самое в прошедшем времени, часть прошедшего времени называется по-русски, или participe passé по-французски. J'ai parlé, tu as parlé, il a parlé, elle a parlé, nous avons parlé, vous avez parlé, ils ont parlé, elles ont parlé. Отрицание. Когда мы говорим об отрицании, это нижняя часть прошедшего времени, а мы говорим не только в положительной форме. В принципе, у нас же тоже есть триада не только времен, но и состояний. Мы утверждаем, мы умеем говорить «нет», и мы спрашиваем, а нужно ли или не нужно. Петров, в принципе, для облегчения задачи рекомендует нам ситуация делать, в принципе, вопрошение, вопрос ставить в форме интонации. И это принято в разговорной речи. Не в литературном. Мы претендуем сейчас только на правильное произношение для начала. Мы можем поставить вопрос, как положительный вопрос в духе «вы говорите», так и отрицательный вопрос «вы не говорите», просто интонативно, то есть на уровне интонации. На конце нужно что-то недосказать, и это будет французский вопрос. Vous parlez? Vous ne parlez pas? Таким образом, говоря о прошедшем времени в форме минус, а в этой схеме, как я уже два раза сказал, отрицаем и утверждаем, то есть только плюс и минус, два варианта мы рассмотрим, три, потому что третье совпадает,
с положительной, только с помощью вопроса. С помощью нации строится вопрос. Отрицание прошедшего времени. Je n'ai pas. Parler, то же самое, всегда одинаково. Tu n'as pas parlé, il n'a pas parlé, elle n'a pas parlé, nous n'avons pas parlé, vous n'avez pas parlé, ils n'ont pas parlé. Дорогие друзья, когда вы говорите о прошедшем времени, думайте надо только об одном, об отрицании или об утверждении вспомогательного глагола. То есть я имею что-то сделано или я не имею что-то сделано. Вот что такое прошедшее время языка. И теперь к настоящему и еще раз. Отрицание мы уже проделали, так что настоящее это глагол aller в будущем. Помните? Оле, оле, оле. Вперед, говорим мы, и думаем о будущем, подразумевая нечто подобное английскому will во всех лицах с помощью добавления фактически инфинитива, образующего будущее время. Да? I will say, I will speak, I will talk. Здесь я иду говорить дословно. Или мы будем в этом быть я буду говорить. Je vais parler. Вы обращаете внимание на произношение? Je vais parler. Tu vas parler. Il va parler. Nous allons parler. Это не nous allons и не nous allons. Конечно же, не nous allons, как и не nous avons. Хорошо, хоть не Эйвен иногда хочет сказать. Nous avons в прошедшем, nous allons в будущем. Мы будем говорить. Ну, конечно. Nous allons parler. Vous allez parler. Ils vont parler. Ну и отрицание также. Не и pas выделены синим везде, подразумевает отрицание. Не не pas. Не pas. В устной речи не выпускается, но здесь, пожалуйста, сохраните с правильным произношением. Это не вступительная, отрицательная частичка. Я не буду. Сначала я не буду, а не я не заговорю. Я не буду. Je ne vais pas. Tu ne vas pas. Il ne va pas. Elle ne va pas. Nous n'allons pas. Vous n'allez pas. Ils ne vont pas. Elles ne vont pas. И уж добро пожаловать к глаголу, который мы спрягаем. Нам нужно parler, да? Parler, значит. Je ne vais pas parler, я не буду говорить. Кстати, можно сказать иначе. Я не просто не буду говорить, я не поговорю, или не как-нибудь, да, не поговорю, вполне уместный вариант. Фактически для французов, которые не имеют разницы между видами в голове, то есть у них что сделать и что делать звучит одинаково, есть лишь форма восприятия, но это не связано с переводом глагола будущего времени. Я буду говорить, и я поговорю одинаково для них. Получается, je vais parler, я поговорю, или я буду говорить. И je ne vais pas parler, я не буду говорить, или я не поговорю. Вопрос, как переводится, мы не поговорим по-французски. Nous n'allons pas parler. Форма parler, записанная здесь, не меняется в сравнении с инфинитивом вообще. В сравнении с инфинитивом эта форма сохраняется полностью добуквенно. В отличие от прошедшего времени, на которое еще раз обратим внимание, делая соответствующие уроки из прошлого. Как я сказал, parler пишется с акцент aigu на конце. Акцент aigu как абсолютно совпадающее с инфинитивом. Но пишущееся все-таки иначе. По-французски окончание инфинитива, которое по-русски тё озвучивается как и акцент aigu озвучивается Вот она вся схема времен, с помощью которой вы сможете начать, что самое главное, говорить по-французски. Однако настоятельно рекомендую вам к этой схеме, проговаривая тщательно, подетально всю эту схему, добавлять глаголы отслушанные, проверенные и исключительно правильные, произнесенные в сравнении с огромным количеством возможностей, представленных в интернете для осмысления. Перед тем, как вы найдете глагольчик, а нам ведь немного нужно для того, чтобы говорить, когда мы слышим о том, что в среднестатистическом пользовательском французском языке присутствует порядка 100, 200, 300 выражений, которыми мы манипулируем регулярно, это не ложь. Поэтому, выбирая каждый глагол, думайте, насколько вы сами, ты лично, будешь его использовать каждый день, насколько частотный, то есть насколько он популярен в твоем словарном запасе, и тогда найди уж, пожалуйста, время для того, чтобы посмотреть, как он на самом деле переводится на французский язык, чтобы не было manger, chanter, penser. Переводится chanter, manger, penser. Еще раз разница. Manger, penser, chanter. Там нет никаких «н». Если глагол ценен настолько, что мы его используем регулярно, то почему бы не задуматься о том, как правильно он переводится, как правильно он произносится? Это одно и то же. Помните об этом, и тогда полиглот действительно не за горами. Этого хочу вам пожелать, но начните с французского языка, который регулярно рекомендую
учить и продолжать осваивать всем тем, кто делает это вместе с клубом семьей любителей и ценителей французского языка. Реальный французский. До скорой встречи. Учите французский.